Господин Председатель, Соединенное Королевство приветствует единогласное принятие резолюции 2166. Я хотел бы тепло поприветствовать Австралию э, и усилия по выработке этой резолюции. Хотелось бы. Э, поприветствовать сегодня присутствие министров иностранных дел Австралии, Люксембурга и Нидерландов. Хотелось бы воспользоваться возможностью и выразить глубокие соболезнования гражданам и народам тех стран, которые потеряли своих граждан в этой трагедии и которые скорбят сегодня. В Соединенных Королевстве мы также скорбим по 10 э, пассажирам, которые погибли. Мы все видели э, видео черная земля, искореженный металл. Мы видели, что происходит на полях в Украине, где разбросаны эти тела. И это тела – это люди, которых любили и в своих семьях. И мы семьям обязаны, чтобы к телам относились относились с достаточным достоинством и нужно поэтому понять, что произошло 17 июля. Вот в этом состоит цель резолюции 2166. Это общий призыв со стороны всего международного сообщества, чтобы с достоинством профессионально э, были извлечены тела погибших и то, что мы видели за последние несколько э, дней ужасает нас. Это просто этому просто невозможно поверить. И мы видим, как сепаратисты э, находятся на этом месте падения, никакого достоинства не, не проявляют, а, а, прибегают к мародерству и абсолютно э, игнорируют человеческое достоинство, нарушают э, международные процедуры, по которым должен э, решаться инцидент такого характера. Такая резолюция требует от пророссийских сепаратистов открыть возможности для возвращения тел. Беспристрастное международное расследование и признает те шаги, которые уже предпринимались э, Украиной и заинтересованными сторонами, в частности э, ИКАО, для того, чтобы это расследование состоялось. Мы просим сепаратистов больше ничего не менять на месте падения. Мы видели, как краны и другие машины вывозили э, что-то с этого места. И э, мы видели, как один из черных ящиков был вынесен с этого места. Это совершенно неприемлемо. Место падения должно охраняться. И э, Эксперты должны получить полный беспрепятственный доступ к месту падения. И, наконец, Совет дает четкий сигнал по ответственности. Те, кто ответственен и кто содействовал тому, что MH17 был сбит, должны понести наказание. Резолюция требует, чтобы все государства полностью взаимодействовали в этих усилиях. Господин председатель, Контекст э, состоит в том, что Россия пытается дестабилизировать суверенное государство и нарушить территориальную целостность. С, э, события последних четырех дней должны разбудить всех в Москве и должны понять, э, следует поменять в политику э, вооружения, подготовки и поддержки вооруженным сепаратистам на востоке Украины. Спасибо.